А, да? Ну, это не будет. Понял, понял. Я-то думал. К мне. Блин, тут главное не упасть. Ну, он жарит, видишь. Не, на полном серьезе жарят, да. Ну а что, а где, куда деваться? Там их нельзя, здесь только. Вот такая тут красота у нас, голубой бездны. Все, ребята, идем в Джанхот. Пешочком минут 25.